Итак, всем привет! С вами One Epic Fail. И сегодня я бы хотел вам показать такой механизм, как камин. Камин это как бы, да, его можно поджигать спокойно. Но этот как бы такой вот прикольненький. Нажимаешь на рычаг, по идее должен активироваться огонь. Вот он. Все это делается достаточно легко. Это я уже приукрасил. Смотрите, просто от рычага идет отдача. Вы спросите, как же я положил на раздатчик красную пыль и рычаг как поставил. И вот, смотрите. Сейчас. Вот сначала делаем обычную арочку там. Так вот. Обязательно в 2 блока ввысь. Там. Вот так тут. Чтобы было отделение одно внизу. И внизу прокапываем ямку в 3 блока. Вот. Как бы. А вот в этой ямке нам понадобится липкий поршень. Ставим липкий поршень. Ну, можно, конечно, еще для красоты сделать вот так вот. Я сделал бы, конечно, там покрасивее, просто даже смотрит. Сейчас пропишем таймсет. Таймсет 0. Все. Сейчас должно установиться время. Вот так. Ставим потом. Обязательно в эту сторону. Это у меня уже было такое. Вот с этой я пробовал. Вон у меня там сгорело чуть-чуть. Вот, смотрите. Вот это мы сделали. Теперь ставим рычаг. Вот здесь. Прокладываем 2 блока. И здесь один. Ну, вот так-то. Видите, ничего не работает. А если мы проложим вот так тут красную пыль, то смотрим. О, вот, сейчас все получится. Все окей. Вдруг вы смотрите, почему-то раздатчик нет. Если кликнуть на вот этот вот блок соседний, оп, то положится как бы красная пыль. Теперь здесь. Как же я поставил на блок красный факел? Вот смотрите, я докажу. Это также нельзя. Вот, он заходит просто в него. И ставите вот на эту вот красную пыль. И вуаля. Вот. В принципе, весь механизм и готов. Да. Но нет. Я ошибся. Нужен адский камень. Вот. Ставим адский камень. Решетку. И вот. Спокойно активируем. Что? Что-то тут не так я сделал. Да не. Все так я сделал. Стойте, сейчас я исправлю эту ошибочку. Просто правда. Сейчас я посмотрю, может я тут так. Ну вот, прокладывание. Также открыто. Рычаг вверх. Рычаг. Переделать. Рычаг, блин. Забыл положить огневой шар. Вот в чем причина. В принципе, слышали звук, да? Сейчас. И активация. Пам-бам. Та-да. Пам-бам. Видите, вот как она работает. Смотрите. Липкий поршень убирает этот блок, это стреляет, и это как бы подхватывает его. И в общем,
Вот и все, о чем я хотел рассказать. Может, вот следующее мое видео я буду снимать прохождение карты. Ну, может, буду снимать и туториал, может, презент какой-нибудь. Та-да. Потому что, правда, через все мои механизмы. Кодовая дверь. Я помню еще код. Там. Ладно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем до новых встреч, ребята.